Нормально я смотрюсь? Красиво? Сексуально? Не надо сексуально мечети выглядеть. А, мечеть. Подожди. Чё? Я ж это самое, не тараторь. Я же тебе должна дать. А ты меня видишь? Вижу. Лена, кстати, очень красивая. У нее такой носик маленький. Ну, это лишнее, Лид, не надо, не вписывай это. Не надо. Все, хорошо. Вот, мусульманство принесло успокоение твоей душе. Конечно. Всем привет из Египта! Как вы уже поняли, сегодня мы пообщаемся с мусульманочкой и посетим мечеть. Всем ассаляму алейкум. Меня зовут Елена, родом я из Москвы. 13 лет уже живу в Хургаде, замужем. Ислам я приняла еще до переезда в Египет в 2005 году, когда мне был 21 год. В Египет я переехала в 2009 году, то есть я уже была мусульманкой. Замуж вышла в 2010 году. Сейчас же, получается, замужем 12 лет. У меня 3 детей. Вот, живем мы, собственно, в Хургаде. Ислам я приняла в возрасте 21 год. Тогда у меня недалеко от моего университета были курсы по изучению арабского языка при посольстве Саудовской Аравии. Училась я на вечернем и, собственно, подумала, почему бы мне не поизучать язык, так сказать, дополнительный, который, тем более курсы находились рядом с моим университетом, и они были бесплатные. Думаю, мне язык не повредит. И решила я пойти на эти курсы. На тех же курсах были... После курсов языка были уроки чтения Корана для, кто хочет. И в основном там ходили мусульманки, девочки. И я однажды решила туда сходить, думаю, мне не повредит практика чтения на арабском языке. Одела платочек и пошла туда. Там мы читали Коран, и также был перевод на русский язык. И вот там были аяты Корана, читались на тот момент, те, которые меня очень зацепили. Мне показалось все так просто и логично в этой религии. И это было то, во что, в принципе, я всегда верила. В единственность Создателя, то есть Бог один. И Иисус, Его пророк. И последний заключительный пророк – это Мухаммад. Да благословит Аллах и приветствует. То есть ислам предполагает веру во всех пророков и в единого Создателя, Творца. Дальше я начала еще больше интересоваться исламом. Купила себе разные брошюрки при мечети. Помню, книгу прочитала «Женщина в исламе», потому что меня тогда все пугали, что в исламе женщина сильно угнетена. И когда я прочитала эту книгу, я была очень удивлена, что на самом деле женщина в исламе далеко не угнетенная, а наоборот, она королева, которая скрыта от... Ее красота должна быть скрыта от чужих и пошлых взглядов. Вот. И где-то через полгода изучения ислама я, собственно, сказала шахаду и стала мусульманкой. Первые 4 года до приезда в Египет я не сильно соблюдала свою религию, потому что я много чего не знала, не было соответственного окружения. И когда в 2009 году я уехала в Египет по работе, у меня была одна из таких было намерение, что я уеду в Египет, изменить свою жизнь, начну изучать свою религию, начну молиться и начать практиковать ислам. И Всевышний мне в этом помог. Я нашла здесь людей, которые мне научили молиться. Я начала молиться. Потом я начала покрываться, одела хиджаб. Собственно, вот такая вкратце моя история. Сейчас, получается, я уже в исламе 17 лет, машаллах, да, 17 лет. И каждый день, можно сказать, я узнаю что-то новое, продолжаю получать знания, изучать свою религию. И это на данный момент то, что мне занимает в основном все мое время, это изучение моей религии, чтение священного писания. Одно время я увлекалась чтением и Библии, делала сравнительный анализ Библии и Корана, собственно. Это и было еще и ранее, до принятия ислама, я тоже изучала этот вопрос. И нашла все ответы на свои вопросы именно в исламе. Для меня это все было просто и логично, и остается до сих пор. И каждый день я убеждаюсь еще больше в истинности своего пути, в истинности своей религии. Лена, скажи, пожалуйста, а мои подписчики где-то могут тебя найти, там, позадавать вопросы, какие-то масс-медиа или твой личный телефон, или, может быть, люди уже приехали сюда, могут ли как-нибудь тебя найти? Да, конечно, я веду свой блог в Инстаграм вот уже в протяжении
3,5 лет. Последние полгода у меня тематика влога в основном это про ислам. Я отвечаю людям на вопросы об исламе, так как мои подписчики в основном не мусульмане. Серьезно, да? Да, и поэтому я активно пытаюсь, так скажем, разбить стереотипы об исламе в каких-то моментах, поэтому в своем блоге отвечаю на многие вопросы, рассказываю о чудесах Корана, научных открытиях, которые уже были, собственно, в Коране. Ну, там много всего интересного. Также у меня есть 2 телеграм-канала, где мы выкладываем интересные видео об исламе. Также там отвечаем на вопросы, кто хочет задать вопросы какой-то касаемой религии. Слушай, а ты мне скажи, пожалуйста, вот мусульманство принесло успокоение твоей душе? Конечно. Вот, ты почувствовала, что тебе классно, да? Конечно. Рассказать об этом? Да. Я с принятием ислама и со временем, с течением времени, получая дополнительные знания и изучая, углубляя свою религию, я обрела душевный покой. Я знаю смысл своей жизни. Собственно, я его узнала с принятием ислама. До принятия, так скажем, перед принятием исламом я уже понимала, для чего и ради чего я это делаю. За все эти годы, изучая постепенно свою религию, я, например, больше не боюсь ни болезни, ни смерти, потому что я знаю, что все имеет причину, и знаю, что будет после смерти. Поэтому я не знаю, честно говоря, я сейчас думаю, как вообще могут жить атеисты, или те люди, которые не знакомы с исламом. Мне их искренне жаль, вот честно. Я поняла. Вот это, наверное, я. Я не знаю, как я живу, честно. Но мы тебя постараемся исправить, приобщить, да, рассказать тебе. О, видите, я уже в платочке, уже почти что немножечко приобщилась. Так. Сегодня я рассказала вам об исламе. Но эта тема очень большая и не для одного видео. Я буду продолжать вам рассказывать об этой религии. А пока подписывайтесь на мой канал, ставьте мне лайки, пишите комментарии. Обязательно нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить мои новые видео. Ну а я с вами прощаюсь. Пока-пока. До скорых встреч.